Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Почему вы один, да? Почему не складывается ваша личная жизнь? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и смотрим, что сейчас у вас происходит в жизни. Вы сейчас еще находитесь под воздействием вот этой вашей критической ситуации, которая произошла у вас в жизни. Это было серьезнейшее разрушение, расставание, либо развод с женщиной, которое вы очень тяжело переживали. Некоторые, возможно, и сейчас это переживают. Довольно, так знаете, как-то апатично вот вы сейчас живете. Большого такого финансового достатка я не вижу. Ну, работаете, чтобы просто хватало на жизнь. У вас как-то даже, знаете, охоты особой, ну, нет зарабатывать. Вот, ну, для кого зарабатывать? Себе, да? Ну, сколько мне там надо, да, как некоторые мужчины говорят. Как-то вот такое, знаете, флегматично-апатичное настроение какое-то. Так, да, это все произошло по причине того, что женщина, которая была в вашей жизни, вот центром вселенной, да, вот которая была всем просто для вас, она принесла вам много боли, страдания, много разочарований и обмана. Причем обман такой, который вот, ну, убил вас наповал. Настолько вас вот разрушил, да, вот какую-то веру и доверие в женщин. Разрушил вообще какое-то вот, я не знаю, представление вообще о женщинах, ну настолько вот как-то некоторые из вас, возможно, обозлились даже на женщин, ну абсолютно никакой веры, никакой уверенности в то, что, может быть, скоро наладится что-то. Вот как-то, знаете, вот эта ложь и обман очень сильно вас подкосили. Даже как-то, вот знаете, особой надежды на личные отношения нет. У некоторых из вас, может быть, проигрывается даже ситуация, когда вот после того, что случилось, что у вас, знаете, вот такое состояние, что лучше я буду один, мне никто не нужен, да, я не хочу, чтобы меня кто-нибудь еще обманул. Вот приблизительно вот такие мысли у вас получаются. Так. В дальнейшем, кстати, у вас еще будет неплохой финансовый доход. Может быть, премию кто-то получит, либо долги отдадут. Так, смотрим, почему же вот у вас сейчас не ладится ваша личная жизнь? В чем причины? Ну, смотрите, помимо того, что, вот как я уже только что сказала, что после того, как произошло вот разрушение, развод с вашей женщиной, вы не верите никому и ничему, да, вот как-то вот страх, что вам сделают больно, что снова вы полюбите, а вам снова нож в спину вставят. У вас уже тотальное недоверие к женщинам, злость по отношению к женщинам, да. Хотя, вот знаете, вот если глубоко в душе разобраться, то еще маленький огонечек надежды у вас есть. Хоть вы, знаете, с одной стороны, вроде бы и все, не хочу, не буду, но глубоко в душе, вот если так, ну, положа руку на сердце, если вы сами себе признаетесь, ну, хочется любому человеку, да, любить и быть любимым. Вот хочется женщину, которая, знаете, вот и в огонь, и в воду с вами, которая не предаст, которая будет надежным, верным другом, товарищем, которая будет и хорошей любовницей. Ну, вам хочется, знаете, вот человека, ради которого захочется жить, хочется себя отдавать всего. Пока такой женщины в вашем окружении я не вижу. И смотрите, по какой причине вы один. Вот вы в отношениях, вы такой человек, что вы очень много привыкли отдавать. Вот вы, знаете, иногда даже забывали про самого себя. Вы когда вот и жили и раньше с женщиной, вы как-то вот растворяетесь в отношениях. С одной стороны, да, хочется отдавать, это правильно, когда любишь всей душой, когда любишь по-настоящему. Но с другой стороны, да, вот я уже не раз говорила из своих видео, нельзя полностью растворяться в партнере. Это никогда никто не оценит, и это 100%. Должно быть как-то вот в унисон.
Вот это отдача, когда люди идут рука об руку, когда дают взаимно и заботу, нежность, ласку и так далее. А у вас больше было, что вы вот как-то, ну, просто растворились в своей женщине. Естественно, это не оценилось, и поэтому ваша вот эта вот боль, она, знаете, вот была в троекратном размере. Вы такой человек, который последнюю рубашку отдаст. Вы знаете, вот вы в женщинах еще очень переборчивые, лишь бы с кем вы не будете. Вы даже вот ну, в постель не ляжете, лишь бы с кем. Вам важно, чтобы душа была какая-то взаимность, любовь, отношения. И поэтому вам очень тяжело выбрать женщину, потому что вы, в общем-то, после того, что вы пережили, ну, вы довольно сильно разбираетесь теперь в женщинах. Знаете, вот на своих ошибках вы научились очень хорошо разбираться в женщинах. Вы, помимо того, еще чувствуете людей, да, вот интуитивно чувствуете. Поэтому вы, глядя на теперешних женщин, которые, допустим, кто-то там недостойно себя ведет, да, кто-то там, я не знаю, любит пьянки, гулянки и так далее, вы понимаете, что вот, ну просто, ну среди кого выбирать, ну где выбирать, да, где знакомиться, где взять именно вот достойную женщину, да, просто обычные женщины есть вокруг, полно. Но среди этой попробуй-ка выбери, которая будет нравиться вот именно по сердцу, да, вот по душе, которая будет. Не для постели, потому что вас интересует прежде всего женщина вот для серьезных, для стабильных отношений. Поэтому вам очень сложно, да. Вы человек, который очень ценит женщин, который ориентирован на семью, а вы видите, что ну, достойных претенденток нет. Вы понимаете, что вы ради вот этих вот женщин, которые есть в вашем окружении, но вы не готовы ни на подвиги, вы не готовы растворяться в них и носить на руках, так как вы делали это раньше. Плюс вот ваша большая проблема, да, что вы не доверяете еще женщинам. Вот вы даже, знаете, вот и в будущем, вот вы глядя на любую, да, вот если бы даже и понравилась женщина, у вас будет куча сомнений. А вдруг это обманет, а вдруг это предаст, а вдруг с ней не получится и так далее. То есть вы сами себе еще ставите блоки. Понимаете, помимо того, что у вас нет и в окружении особо таких вот сильно нравящихся, ну, внешне, да, может быть, нравятся. Но вот чтобы, знаете, вот захотелось отношения завести, то вам довольно тяжело вот встретить, найти такую женщину. Очень так, вы знаете, как-то вот скептически стали относиться, вот придирчиво, что ли, с недоверием. Плюс у некоторых еще может быть злость осталась вообще на всех женщин. И вы понимаете, что вы вот таким вот своим вот отношением, да, вот когда женщин всех под одну гребенку, то вы, ну, как бы блокируете, вот просто блокируете себе личную жизнь. Я уже не раз говорила в своих видео, да, но как-то старайтесь именно вот умом понять, что все женщины разные. Да, понятно, что вам было больно, вам было обидно, это понятно. Но как-то вот старайтесь все равно как-то разграничивать прошлое и будущее, разграничивать женщин. Если вам сделала больно одна женщина, это не значит, что и следующая сделает, а следующая может быть в 100 раз лучше, а вы подойдете уже к отношениям со своим недоверием, понимаете? Ну, естественно, тогда никакого толка не будет. Я вот обычно советую, да, вот уже и в видео некоторых своих я говорила, если уже прям у вас такое недоверие есть к женщинам, то хотя бы вот повстречайтесь какой-то период, присмотритесь. Можете, ну, на крайний случай, можете сделать, ну, какие-то проверки небольшие такие, да, на ту же корыстность, да, вот я уже приводила пример как-то, ну, может быть, кто-то не слышал, то расскажу еще раз. Ну, вот смотрите, даже вот элементарный пример на то, как проверить, как женщина к вам относится, насколько вы вот дороги ей. Помимо того, что можно сказать, допустим, ну, на финансы, допустим, проверяем, да, на корыстность. Ну, вот вы говорите, что так и так, вот проблемы, там, деньги потратил, да, там, допустим, что-то купил.
зарплаты пока не будет, задерживают зарплату, да, вот, ну, то есть по финансам сейчас тишь да благодать. Вот, и смотрите, как женщина будет реагировать. Будет ли она с вами общаться, либо же она как-то поссорится, начнет возмущаться, что у нее не будет теперь там подарков, ресторанов и так далее. То есть вы смотрите, вот как она будет реагировать на ваше безденежье. Ну, вы можете сами что-то из этого придумать еще, это я так приблизительно, да, вот утрирую, примеры привожу. Ну, то есть вы говорите женщине, что вот так и так, у меня денег пока не предвидится, ну, буду хлеб и воду есть, да, и вы смотрите, как она себя поведет. Потом еще такой небольшой пример. Допустим, вы говорите женщине, вот что вы заболели, да, вот лежите дома там с температурой. Не дай бог, конечно, ну, для проверки можно разок сказать. И смотрите, вот как она вам ответит, допустим, по телефону. Что она вам скажет? Может быть, тебе купить лекарства, может быть, тебе там что-то приготовить, может быть, тебе еще чем-то помочь, да? И вы смотрите, как она вот отнесется к тому, что вы заболели, вот, или что вам плохо, да? Или она скажет, ну хорошо, выздоровеешь, позвонишь. Ну, понимаете, две ситуации, и здесь уже понятно, как женщина относится. То есть, понимаете, вот я к чему это веду. Вы можете вот сделать такие небольшие проверки женщинам. Точно так проверки делают и некоторые умные женщины, я вам скажу по секрету. Вот мужчину тоже ведь легко проверить на это все. Вот. И вы будете уже более-менее спокойны, да, вот прошла женщина проверку или нет. Потому что если вы будете и дальше подходить вот к недоверию, к женщинам, вот с недоверием, вернее, со злостью, да, вот все женщины одинаковые, то, естественно, ну о каких личных отношениях, а тем более о семье, о стабильности какой-то, ну никакой речи не может идти, понимаете? Поэтому вот я вам советую немножечко поработать над собой, поразмыслить, подумать, может быть, что-то изменить, вот именно, знаете, вот умом понять, изменить свое отношение к женщинам, вообще к женщинам. Я не имею в виду, что стать там злым, жестким и так далее. Нет. Просто вот понять, что все женщины разные, и уже от этого плясать. Поэтому, я думаю, если вы прислушаетесь немножечко вот к этим моим небольшим советам таким, то у вас все наладится, и все будет хорошо, пусть постепенно, да, потому что если травмированный человек, то так быстро изменения, конечно же, не могут произойти. Для всего нужно время, для того, чтобы раны зажили, и для того, чтобы как-то устаканились новые отношения, вот это вот доверие, чтобы к женщинам у вас появилось. Еще я могу вам посоветовать, вот если такое прям тотальное недоверие и злость к женщинам, тогда лучше повремените какой-то период, не вступайте вообще в отношения, потому что, ну, толку не будет. Ну, на недоверии, вы же понимаете, на подозрениях, на злости, ну, никакие отношения не могут строиться, ну, никак. Поэтому, я думаю, у вас все получится, если вы будете работать над собой. Можете переждать какое-то время, и у вас все наладится. Обязательно у вас будет и счастье, и любовь, и, конечно же, новые отношения. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!